Сезон летнего отдыха детей стартовал. В загородных оздоровительных лагерях Приморья началась жаркая пора. Они распахнули свои двери, чтобы принять первых отдыхающих. 10 июня группа фокинских школьников отправилась на отдых в детский лагерь «Костер». Детей торжественно провожали с центральной площади города. С приходом лета в оздоровительные лагеря Приморья, как обычно, отправляются первые автобусы с детьми. Последние наставления от родителей и организаторов поездки и в путь. Первую группу детей в лагерь с центральной площади города провожают представители отдела социальной защиты населения. Валерий Павлович Каменский говорит, что путевки детям предоставлены бесплатные. Транспортные расходы также за счет государства. Это у нас федеральная программа, на которую выделены деньги с федерального бюджета. На нашу территорию выделено 123 путевки для детей из таких семей, то есть находящихся в трудной жизненной ситуации. Но мы сюда привлекаем многодетные семьи, и сюда же привлекаются дети, оставшиеся без попечения, либо сироты. Сегодня повезло 18 фокинским ребятишкам, находящимся в трудной жизненной ситуации. Данная социальная смена отправится в лагерь «Костер», который расположен в одном из самых живописных уголков Приморского края под Партизанском. Здесь для детей оборудованы спортивные площадки и стационарный открытый бассейн. В лагере также находятся тир и детский музей боевой техники. За время пребывания в лагере дети обязательно примут участие в разнообразных соревнованиях, экскурсиях и праздниках, познакомятся с костюмированными героями Диснейленда и совершат поход на знаменитые Ворошиловские водопады. Мы отправляем лагерь «Костер». Это поселок Лозовый под Партизанском. Лагерь очень хороший, он стационарный, там домики, все. Дети едут отдыхать на 21 день от 30 июня. Они там будут находиться, пятиразовое питание, с ними занимаются. В прошлом году у нас ездили 2 группы в этот лагерь. Дети были в восторге. И даже то, что у нас второй заезд, произошла эвакуация в связи с подошедшим тайфуном, который здесь залил все, и дети всего 7 дней пробыли, даже это не омрачило состояние наших детей, потому что лагерь очень хороший. Для ребят это настоящий подарок. Целых 20 дней они смогут наслаждаться летним отдыхом в лагере. Поэтому сейчас они полны надежд и планов. Многие из них едут в лагерь уже не в первый раз. Ребята уверены, что здесь они наберутся сил и новых впечатлений. Я еду, чтобы познакомиться, повеселиться и отдохнуть. Там я встречаю новых друзей, там смеемся, мне все нравится там. Там очень интересные игры, и очень интересно проводить там время. С радостным, то что надолго. Мама меня тоже отправляла раньше. Раньше как-то я боялся, сейчас не боюсь, более-менее. Всего же этим летом в загородных лагерях смогут отдохнуть 123 ребенка, оказавшихся в трудной жизненной ситуации. Это дети из Фокина и поселка Дунай. Следующая смена стартует с 24 июня. Ребята отправятся в лагерь «Парус надежды» также на 21 день.